Вот что из себя армия представляет? Мы можем надеяться на то, что она распылится, что называется, в ближайшее время? Оль, ну не совсем верно утверждать, что украинская армия на данный момент состоит только из насильно мобилизованных. Демилитаризация является одной из целей нашей СВО, и она будет реализована военным или переговорным путем, таким образом, чтобы от Украины больше не исходила угроза России. Отже, поки путіністи пробивають дно з заявами про збройні сили України та звісно демілітаризацію українців, успішно демілітаризовуються російські окупанти на фронті. Тож, це добірка нових, але вже традиційно абсолютно нікчемних та абсурдних новин та заяв з боліт. Ну а я і на бок, і я вкотре показую це вам. Бо ж Російська Федерація продовжує активно вести проти нас та України й інформаційну війну. Ну а це ще один і важливий інструмент. ее гибридной агрессии. Американские и натовские самолеты-разведчики и спутнику и группировку как законной военной цели и не считаем себя э, обязанными ограничиться от применения любых средств поражений, которые есть у нас в арсенале, включая тактическое ядерное оружие. Ну, к сожалению, мы вот даже на территории Украины можем обозначить кучу точек, то сказать, которые, а мы... проблемы, которые могли бы быть решены, Конечно. но не решены. Так, а чем... По политическим, насколько я понимаю. Тож, же официальные роты Путина только это роблять, что поширюють купу фейков. Треба ж какой-то вид російські и крывать российские рубли. А много гражданского населения эккурировалось на ту сторону. Мы же отпускали, что к ним, кто хочет ехать, кто хочет ехать к нам. Вот в Красном Лимане есть понимание, сколько, ушло к ним, сколько... К нам. Это невозможно было. Чем вот? Фини а, <реку> фронта. Пройти ее невозможно. Они не открывали коридора? Они... Вот при мне этого не было. Еще раз, то есть им мирные люди не нужны? Им они нужны как щит. Они шантажируют, забирают детей, заставляют наоборот, да, вот. Любыми путями они стараются, вот, чтобы не было. Потому что потом начинают люди, когда мы их освобождаем, давать интервью и рассказывать, вот они стараются любыми путями, чтобы этого не было. Ось вам і ще один класичний приклад російської пропаганди, яка намагається виправдовувати свої злочини і, звісно, перекласти відповідальність за жертви серед цивільного населення на Україну. І саме так пропагандисти використовують тактику звинувачення жертви. Та я вже не дивуюся, бо це типова стратегія в інформаційній війні Росіян. Спочатку вони знищують цивільну інфраструктуру, а потім заявляють, що там були збройні сили України. І ось всім цим лайном вони щодня годують із зомбоящиків громадян Ерефії. Бо те, що не вкладається в голові адекватної людини, цілком вкладається в російський телевізор. І Соловйов починає розповідати про яйця. мене знаєте, я не можу представити ні одного президента США років 10 назад, який на повному серйозі говорив би про перемогу над яйцями. Надо им баржу с яйцами отправить. Не, ну, ну, ну просто вот реально, вы можете представить Рейгена, который уходит и говорит народу, слушайте, яйца удалось увидеть. такой но говорит. Вещи говорил, счастье, но... но про яйца он не, не говорит. Не про яйца, нет. Про яйца, он первый. Нет, то есть Америка, которая от э, звездных войн до победы над яйцами... Между речи, не просто так. Бо политика Трампа – це зараз ще й ідеальна мишень для манипуляций фейкометів. Он что там вчера пересмотрел старый добрый сериал «Полицейская академия», там один из героев пел. И все эти, значит, будут стоять и говорить, можно ли поцеловать вас. И даже он такой в блюзовый манере это пел оу е оу Ну что это? Прекрасно. Нет, я думаю, просто Трамп перефразировал слова нашего президента, который говорил о том, что вассалы выстроятся в очередь перед Трампом, и сейчас он все зарешает. Но на самом деле, мне кажется, что у Трампа это в его классической манере. Больше здесь блефа, чем Реальної активності тому в московських студіях риторика посіпак бункерного щодо Дональда Трампа змінюється щодня Ну, в залежності від політичної ситуації та, звісно, власних заяв Дональда Трампа. Бо щось росіянам вигідно, а щось ні. І в цьому, до речі, зізнався Міхеєв або просто бовкнув зайвого. Не треба розуміти просту річ. тактика Трампа чисто бандітська, б'є по одиночці. Що він намагається зробити з всім світом? Он пытается бить всех поодиночке, да? И чтобы каждый потом пришел к тебе, так сказать, и просил, да, сделай так-то, сделай так-то, сделай так-то. Противопоставить этому можно только то или иное объединение. И все. Вот БРИКС сейчас, по идее, да, это то, что могло бы в головах людей стать неким спасательным кругом. Я понимаю, почему нет активных действий, но то, что действий нет совсем, на мой взгляд, это ошибка. Хотя бы консультации, хотя бы, какие-то, какие-то, так сказать, мероприятия по обсуждению ситуации. БРИКС, ШОС, Еврозес, и все остальное. Где везде есть Китай, который действительно встал в жесткую позицию. В Бриксе есть Бразилия, которая тоже пытается вставать в жесткую позицию. Есть Иран, понятное дело, у которого, как бы, вообще, так сказать, абсолютный блок в отношениях с США. На мой взгляд, это тот момент, когда надо показать, что вообще мы есть. Где-то нам выгодно то, что он расчленяет, и пытается расчленять Евросоюз, где-то совершенно не выгодно. Вы посмотрите. Китай уперся, а Индия пошла на переговоры. они говорят, а мы сейчас договоримся с США, так сказать, а все будет хорошо и прочее, прочее. Да, мы дальше говорим, Брикс это рамочная структура и так далее. Не знаю, я считаю, что по крайней мере инициировать, так сказать какие-то мероприятия, хотя бы по обсуждению ситуации, Конечно, имеет смысл. Консультации точно да, провести, консультации но... они должны быть публичные, это должно быть видно. А от на міжнародній арені промиває мізка своєю ахінеєю усім іншим представник Федерації при організації Об'єднаних Націй бриткий путініст Небензя. Тож нагадую, коли він відкриває свого рота в ООН, десь у Кремлі народжується новий фейк. Бо російська дипломатія це, знаєте, не просто спотворення правди, це цілий мікс цирку і параної. І все це до речі на міжнародному майданчику. Вы сами себя выдаете, когда рассуд... начинаете рассуждать о том, что возможные перемирие следует использовать для накачивания Украины оружием и подтягивания на фронт резервов, показывая тем самым, что вас интерес... ваш интерес состоит не в остановке военных действий, а в том, чтобы Украина могла залезать раны и с новыми силами возобновить войну до последнего украинца за ваши геополитические интересы сценарий, который обсуждает сейчас Россия и США, состоит, разумеется, не в этом, а в том, чтобы найти устойчивое, долгосрочное решение украинского конфликта. Для этого необходимо устранить его первые причины, среди которых в том числе и накачка Украины западным оружием, которая, как мы все сегодня знаем, началась задолго до начала нашей СВО и осуществлялась под прикрытием минских договоренностей. Це ще не все бо далі. Небензя знову заговорив про денацифікацію. А ви ж знаєте, коли ця потвора ВОН говорить про денацифікацію, виглядає це як інструкція КГБ десь із 70-х. Ну тобто, брехати, перекручувати факти та звинувачувати. Бо таким чином, через рот небензі, Росія просто поширює виправдання своїм імперським амбіціям і, звісно, геноциду, який влаштувала. Як вам ось ці заяви? Мы готовы к соответствующему серьезному и практическому диалогу, но не позволим никому обманывать нас и прямо или косвенно использовать этот переговорный процесс в интересах укрепления военного потенциала киевского режима. Как мы неоднократно заявляли, демилитаризация является одной из целей нашей СВО, и она будет реализована военным или переговорным путем таким образом, чтобы от Украины больше не исходила угроза России. Тільки російські вояки, схоже, цим заявам пропагандистів більше не вірять і відвідчаю продовжують записувати свої скиглення для соціальних мереж, бо вмирати то не хочеться, але доведеться вижить. Ноль процентов. Ноль. В случае чего есть не разрыв только такой вот может быть. Даже в поле негде спрятаться, некуда бежать и так далее. А, так тут все просто. Путинские вояки за деньги сначала відправилися на войну в Украину, Ну, бо поверили у байке киев за три дня, А отримали мавик над головою 24 на 7. У нас... Когда мы сидим в блиндаже и слышим чужую птичку, глаза, либо их пивы, и мы докладываем, что мы не можем взлететь, нам говорят взлетать и все. Кто отказывается летать, переводишь 69 ю бригаду, шаман, и мы с тобой. Его перевели в 69 бригаду за то, что он отказался выполнять задачу, потому что висят вражеские глаза и могут следом, если увидят, что мы отсюда залетаем по пла, нас могут сильно разбить. Тут вот наш старый блиндаж, чтобы вы понимали. Вот воронка. Вон воронка нам пробила крышу. Вот, видите, деревьев нету. А вот это вот на старый блиндаж. Я вернулся специально сюда, чтобы записать это видео. Вот тут все обрушено. Вон прилет, если вы видите, хорошо был около нас. Все, нас всех разолбили. О, так ці скиглення окупантів треба не Бензі показати, бо поки він розповідає, як російські вояки денацифікують, то насправді їх дроніфікують. Ну а потом, маємо уже такие видео. Мы, родственники пропавших без вести бойцов воинской части 12271 25-й армии 67-й дивизии 31-го мотострелкового полка, вынуждены обратиться к вам за помощью и защитой прав наших бойцов. Также посодействовать в организации проверки воинской части 12271 в поиске в связи с безвестной пропажей наших детей, братьев, отцов и мужей, участвующих в боевых действиях в зоне специальной военной операции. Наши родные не выходят на связь с момента их отправки на штурм в опорные пункты ВСУ на территории ДНР и ЛНР. Сейчас они считаются без вести пропавшими. Ни в одном списке не значится и нет никакой информации об их местоположении и состоянии. Наші усилі узнать щось, ліба оказались безуспішними. А командири і начальники упорно не хотят с нами взаємодійствувати. Тому українці донайте на дрони підтримуйте наші сили оборони. Нехай наш з вами гнів летить на ворожі позиції просто з неба. Бо кожен удар по ним це наша відповідь. Усім, хто прийшов із руським міром. Надо поняти, що без радикальних рішень по виходу із этого коридору формата війни. которые мы на самом деле закатились, так сказать, в угоду фактически и Европе, и Америке, да, нам не получится решить эту проблему. Или мы действительно находим, так сказать, некий компромисс с американцами и решаем эту проблему. Или эта проблема решается радикально другими, другими средствами, потому что в этом коридоре действительно мы соблазняем, понимаете, надо понять, мы соблазняем европейцев, американцев самим форматом ведения боевых действий, соблазняем и даем им надежду на то, что вот это можно, во-первых, длить бесконечно, а во-вторых, вот в таком формате можно воевать с Россией. И более того, можно даже добиваться каких-то успехов. До речи, ледь не забула, бо не с кыгленьями оккупантів едиными, адже дуже необычную и незручну правду про фронт розповіли і в студії Скабєєвої, яка, нагадаю, вже кілька років поспіль бреше про українську армію. Аж раптом. Мы, с одной стороны, бесконечно долго говорим о том, что... Те, кто воюет, уже не являются профессионалами, это люди насильно мобилизованные. Мы видим эти страшные кадры насильственной мобилизации, но ведь они продолжают воевать и делают это сколько-нибудь эффективно, как ни крути. Вот что из себя армия представляет? Мы можем надеяться на то, что она распылится, что называется, в ближайшее время. Оль, ну не совсем верно утверждать, что украинская армия на данный момент состоит только из насильно мобилизованных. Нет, на данный момент это достаточно неоднородная субстанция, состоящая действительно часть, достаточно большая сейчас часть, это бусифицированные, но большая часть остается Та э, непосредственно націоналістичні батальйони, созданные щось в 2014 году, і набор в них ведеться. То есть туда туди э, люди. Ну що, як вам такі заяви? Напишіть у коментарях. Я почитаю. Ну і звісно, я дякую вам, що дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки Кремля. А щоб не пропустити наступний випуск, тисніть на дзвіночок і звісно, залишайте вподобайки під цим відео. А також бережіть себе, бережіть Україну і до зустрічі.